желательно его установить, чтобы он вообще не дергался. Вот так снимем. Так. Крылю скотчем примотать. Крылю скотчем примотать. Короче, это зима. Наступает зима. Новогодний дождь. Это кролик назовем. Новогодний дождь. Новогодний дождь. А что, красиво, кстати, да? Вот так вот вперед снимаешь. Ну да. Вот так нормально. Да. Самый приятный звук — шум дождя по крыше. А завтра пойдет снег, наверное.